Ну, Марик, пришли в лес. Что будем делать? Будем костер поджигать? Да. На карьере? Да. А где? Покажи костер. Стань, не, папа не видит костер, стань в сторонку. Отойди в сторонку. Вон там костер, да? Ну все, становись в камеру опять. А чем Марик будет тушить костер? Огнетушитель, да? А где огнетушитель? Сейчас папа тебе его оденет, да? Вот, иди дальше, стань дальше. Вот, вон там стань. Вот так вот. Стой, вот так стой. О, сейчас папа тебе оденет огнетушитель. О, какой. О, как огнетушитель, да? О, какой. О. Какой пистолет, да, какой? Ну, иди сюда, Марик, будем одевать. Давай, рюкзачок, да? Давай, стой ручку. Ручку, стой. Стой. Секундочку. Опа. Ну, здесь встань так. Стой. Держи. Я полиция пожарная. Держи. Да? Да, ты полиция и пожарная. А можно вот так? Можно. Я Стой. Ну, покажи на камеру. Покажи, кстати, на камеру. Ну, сейчас папа тебя снимет, я виду, да? Вот, повернись так. Вот так, повернись. Во какой. Ну какой, да, у тебя? Это пожарный самолет. Сейчас папа посмотрит. Пожарный самолет, да? Да. Вот, покажи папе еще раз пистолет. Во. Мы будем костер поджигать? Да. Ну пойдем поджигать костер. Сейчас горит костер, да? Горит, потом будем. Иди сюда. Стой там, да. Иди к папе сюда. Что? Иди сюда к папе. Куда? Да. Вот, стой там. Стой тут. Стой, смотри на костер. Папа вот видео снимает, да? Маши папе туда ручкой камеру. Где? Ну на камеру. О. Стой тут так. Ну, Марик, где костер? Во, большой дым. Да. А тут опять маленький горит, да? Маленький горит? Да. Какой вот. он маленький? Он большой. Это маленький, а тут там. И здесь какой маленький, да? Угу. Маленький. Упал! Смотри, упается! Да. Упает! А как его? Она упает. Она упасть будет, да? А вот туда как все будет катиться, да? Да. Травку будет. Большой? Травку гореть. Где? Можно травку гореть? Где? Какую? Нет, травка мокрая, а дождь вчера шел. Вон какой. Смотри, О, вот. дым прям на Марика, дым прямо. Подходи ближе к костру, иди ближе к костру. Подходи ближе к костру, туши. Не, будешь тушить? Да. Так иди туши. Что Марик делает? Тушу. Мы на папу. Мы на папу. Что Марик делает? Тушу. Погоди, пускай разгорится побольше. Вот тут горит, вот тут маленький. Маленький горит тут. Да, вот тут еще. Она горит вот тут. Куда она горит? Вот тут. Сейчас папа поправит костер. О, какой костер. Пожар! О. Все, тут потухло, да? Нет, не потух, еще горит еще костер. Да, потуши, вот тут палка горела. Палка горела там, да? Тут я тушу его, туши. Вот, горит опять. Опять горит. А может такой все горит.
да? Горели, да. Я тушил его, да? А тушить? Марик тушить хочет. Да. Можно? А где домик на дереве? Вот, да. Где там? Вот так. Покажи пальчиком. Вот, Вон там, а? да. Вон, там домик на дереве. Марик тушит? Да. Ну, туши. Ну, посмотри. Марик, Марик, Что? нравится тушить? Да. Марик, потушил? Нет, тушу. Где? Вон на папу. Вон на папу. Тушишь? Да. Все, нет больше огня, потушил. А вверх, туши вверх дым. Где дым? Туши вверх дым. О, где дым? Где? В небе дым? Нет. Где дым? Огонь остался еще. Огонь? А дым? Туши дым вверх. Не надо костер. Костер. На майку. Ой. Ой, Марик горит? я тушу огонь. Вот горит. Вот. Сейчас я потушу еще. Вот горит где. Вот. Все, потушил? Я тушу. Дым туши, где дым вверху? Не надо. Где дым? А куда дым улетает? Хватит. Хватит дым тушить. Вот так. Я хотел только костер. Горит. А Марика ножки не сгорят? Нет. Глаз тикается, смотри. Глазки, дым прямо. Да, тикается. Я буду стоять в песку. Ой, горит еще. Сейчас я слышу. Без головы нет. Не разговаривай. Белые доски. Это я тушу только. Туши, туши, ты тушишь. Все, потушил? Нет, я какие белые. Белые какие. Все, уж нет огня, потушил. Нет, да. Тушу белые, смотри, какие огоньки. Белые вагончики. Да. Какие там белые? Пожар! Туси, все. Вот там где. Пожар горит. Да, тут был, да? Тут горел, вот там где-то горел, да? Вот там где-то горел. Вот там горел, да? Угу. Вот там где. О. Пожар! Вот, пожар! Все там горели. Там еще горел. Заметил пожар. Пожар! Там пожар вот тут и там, да? Все горели. Пожар! Я там горел. О, горит. Я там горел, да? Я потушу я. Что меня? Все, потушил, Марик. Нет, белые. Вот какие огромные. Вот.
этой стороны. Вот там пожар горит. С другой стороны. Вот. Вот с другой там стороны горит. Вот там с другой стороны. Там с другой стороны, да? С другой там стороны был. Вот тут. Там. Да? Тут с другой стороны был, да? Тут пожар с другой стороны был, да? Угу. С другой стороны. Красиво. Смотри. Потушил? Какие-то белые, смотри, белые. А видишь, там и на воды есть. Водичка кончилась? Нет. Смотри, есть. Ну все, потушил, дыма нет больше. Нет. А я еще тушу белый, вот. Белый тушу. Какие белые огонь на тушу. Да? Вот тут все есть. О, нет. Все, Марик, потушил? Нет, белые тушу. Белые. Такие. О, слушай, Что там? смотрите, Самолетик летит в небе? военный, Военный или грузовой? военный. Все. Потушил, Марик? Давай, папа камеру выключает. Меня я садись. Да. Будем фотографироваться? Нет, не хватит. Ну иди сюда к папе. Давай, папа, маши папе ручкой, папа камеру выключает. Ну на папу. Смотри на папу. О, пожар! Там пожар был. Пожар был. Да. Один. Ну давай, мы на папу. Понравилось? Да. Ну все. Водичка есть. Водичка есть. Ну покажи папе пистолет. Во. Мы на папу. Ну все, маши папе ручкой, пока-пока. Я буду тушить. Хорошо.